бусинка у нас такие вот движения исполняет. Ох, разбудил я их. Включил телефон, и Банька проснулась. А Банька у нас стала дышать равномерно. То есть она как бы дышала, видимо, ей болело там что-то. Она задерживала дыхание. Ну, знаете, как у людей бывает, там что-то заболело, ты задерживаешь дыхание, вот, а потом выдыхаешь воздух. И у нее так же было. А сейчас она равномерно дышит, значит, ей становится легче. Ну и, соответственно, она встает и пытается помогать себе крыльями. Вот. Но это в доме летать, это, конечно, это ужасно. В общем, мы ее переносим, руками носим.